Посмотри на мой кубик, там всегда 20. С этой бандой лучше вообще не связываться. Put up, put up, put up, put up. Oh. Yeah. Silent Go. Infernal Engine. Подпишись, если хочешь такие же криты. Всем привет! В данном видео рассмотрим команды на вторую воронку времени, рассмотрим замены, будем рассматривать команды ауры и неустрашимости. С ледяным взрывом пока тишина, у меня, к сожалению, Ансельма нету, Велосия недолго не живут, поэтому не профитно бить ледяным взрывом именно в таком составе. На тестовом сервере сейчас идет 4-я воронка, поэтому нет смысла там сейчас это все тестировать, потому что условия другие. Также планируется видео по командам, такие, которые более для FTP игроков, но будет ли оно вообще и какое оно будет, зависит от вашей активности в комментариях. Пишите, чего у вас нет, чего там не хватает, какие команды хотели бы увидеть, и уже на основе ваших комментариев будем делать пачки, самые разнообразные вообще в плане замен, и оно появится как только будет достаточное количество вариантов команд. Поэтому пишите, не стесняйтесь, оставляйте свою обратную связь. Ну а мы пока рассмотрим, что у нас тут по туману. Туман в принципе не меняется уже несколько сезонов. Вот как его выставил я, так он так вот и стоит. То есть на лечение щит сбор тумана и на ослабление тоже сбор тумана. И рассеивание на нанесение урона и за каждое усиление. Все, у нас спокойно голова переходит в красную форму ярости, без всяких там багов и так далее. По топу у нас пока что команда ауры лидирует. Посмотрим, как она тут одета. Ну, в принципе, перчаточка неплохая. В ходе на шанс крита. Вот как-то вот так. Но это в плане Тареси. Пока что вдаваться сильно не будем. Там мы уже в процессе видео рассмотрим. И вот у меня команда неустрашимости. Сижу я на хвосте, так сказать. Далее тоже неустрашимость идет. Ну что ж, приступим уже к самому разбору команд. Присаживаемся поудобнее. Погнали! Если вы хотите поддержать канал, вы можете просто осуществлять свои внутриигровые покупки по моей ссылке в описании под каждым роликом. По очень выгодным ценам, за что вам буду весьма благодарен. И также внутриигровой магазин. В ежемесячных наборах вы можете ввести мой код создателя и получать за это каждый месяц бесплатный гелиолит. Начнем, пожалуй, с команд неустрашимости. Расстановку я использую вот такую, за счет того, что у меня пока что вот эта шмотка стоит на Гуинавиверту. Потом я ее заменю на косу, так как коса, которая у нас с бездны падает, попрофитнее будет на неустрашимости. Таланты использую такие. Все, то есть у нас получается в ряду и в колонне должны быть наши союзники. Пет, я так понял, тоже считается. Поэтому ставим их крестом. Вот так вот. Настенка пока что как-то так одета. Получилось выбить шмотки. Некоторые нужные на раздачу атаки и на баф урона вокруг себя. В дальнейшем эта шмотка перейдет на рейту, потому что рейта у меня в сете кукольника не хватает ей ускорения пока что. Даже если я ставлю у верха с ускорением, то немножко все равно не хватает. Как только откроется негативная руна, мы снимаем кукольник, вот эту шмотку перемещаем на рейту и Настенку уже будем собирать более-менее в дэмэдж дилера. Поставляем ей артефакт ее. Тут также шмотку уже можно будет ставить на крит урон, но при этом все равно она будет раздавать атаку. То есть, а остальные мифики будут уже именно на урон. Кульвида в сете кукольника. Тут, к сожалению, на хпшка шмотка, потому что другой пока нету. В дальнейшем поставить на атаку и будет прям вообще четко все. И Маштур в новом сете, который уменьшает получаемый урон при наложении щитов и лечения. У нас Маштур хилит и щиты накладывает, поэтому этот сет идеально на него заходит. Тайминги я использую вот такие. Тут у нас что собственно происходит? Накладывается ослабление, и рейта, как только они завершаются, сразу же их продлевает. То есть и штраф к защиты, и штраф к атаке, и штраф к точности от Маштура тоже продлевается. Соответственно, если дать ему немножко сопротивления, то есть большая вероятность, что он будет диспелить штраф защиты от боевых навыков босса. Много не надо, потому что он как раз усиление на сопротивление висит, хоть и не так долго, но тем не менее. Плюс у нас получается висит усиление защиты постоянно, потому что как только заканчивается усиление защиты от Маштура, сразу же рейта кидает свой ультимейт, подхиливает и кидает также усиление защиты.
Если нет маштура, что, собственно, делаем? Так как у нас связь стихии молния, яд, из самых таких адекватных вариантов это поставить Огока. В дальнейшем желательно, конечно, там посмотреть, что будет с выживаемостью и смотреть, как лучше. Либо тут будет стоять посох, либо Альянс Ангелов. Соответственно, будем ставить все, что связано с щитами. И по поводу вообще таймингов, как нам правильно организовать цикл. Сейчас я это объясню. То есть, к примеру, у нас форма ярости идет. Неустрашимые у нас стартуют здесь, потому что у нас 5-секундная зона на усиленный прямой урон. То есть нам в любом случае нужно наносить урон в этом промежутке. Танчить здесь у нас будет рейд, а мы ее будем ставить, получается, также во второй ряд. Огока можно куда-нибудь подальше, но рейда будет стоять здесь, и, соответственно, с вот этой шмоткой мы не можем прям далеко убрать, поэтому именно второй ряд. Чтобы кто-то танчил с первого ряда, мы себе позволить не можем, да и нет такого героя здесь, потому что все у нас дэмэдж-дилеры, ватненькие. Поэтому придется эту роль взять именно рейте. Но что делать со штрафом к защите? Так как у нас Огок по окончанию действия лечения снимает ослабление, плюс нам как раз нужно будет здесь подхил, чтобы мы от второго боевого не сложились. То есть Огока мы будем запускать где-то здесь, и его ульта будет заканчиваться, получается, где-то в этом промежутке. То есть мы, понятное дело, не в первый цикл его выпускаем, а уже во второй. То есть после 18 секунды, то есть первую голову мы пропускаем фиолетовую, точнее синюю, и примерно здесь запускаем Огока. Тут у нас рейта будет ловить штраф, и где-то здесь будет происходить отхил и снятие вот этого бафа. Плюс, что происходит дальше? Так как мы не хотим терять урон, нам нужно сделать и продление, и при этом получить усиление защиты. То есть как только будут заканчиваться ослабления, такие как разлом и так далее, то есть нам где-то здесь нужно будет рейты чиститься. К примеру, на 12,5, соответственно, нам нужно будет и в неустрашимых тоже цикл чуть-чуть сдвинуть, чтобы разлом кидался где-то вот здесь. Ну и, соответственно, они тоже стартовали, что где-то вот здесь. То есть здесь мы ловим дебаф на рейту и сразу же его счищаем. И попутно продлеваем действие ослаблений. В итоге, когда будет ульта босса, он будет находиться под штрафом атаки, так как рейд его накинет, ну либо Огок, тут уже даже не важно. И на нас будет усиление защиты, то есть ульту мы будем переживать в любом случае. Ну и небольшой подхил, соответственно, от рейда как раз прилетит. Ну и дальше так уже по кругу. То есть суть в чем, что здесь у нас получается Огок счистит, тут уже счистит рейта сама с себя. Плюс продлит ослабление. То есть в любом случае нам нужно будет чуть-чуть сдвинуться. Иначе мы больше потеряем. Потому что если рейта где-то в другом моменте будет чистить, а неустрашимые будут, допустим, стартовать здесь, то разлом мы не продлим. И, соответственно, потеряем урон. Как-то так по неустрашимым, и перейдем уже к команде ауры. По поводу ауры. Тут, в принципе, можно циклы использовать разные. Тут уж смотрите сами, как у вас по выживаемости, будут ли они жить, потому что у кого-то есть вообще лина 5 и ставят 15 секунд цикл. Можно просто с линой поставить 16 секунд цикл, но именно по выживаемости стабильнее будет именно 18 секунд, потому что у нас и анализис будет прятаться в нужный момент, и в форму будем попадать всегда именно там, где усиленный прямой урон. Сейчас перейдем также к заменам. Кстати, немножко вернемся к неустрахам, потому что есть команды, которые бьют 4 damage дилера на второй воронке за счет пробуждения маштура, потому что он перекрывает все 3 навыка босса, и команда стоит себе спокойно. То есть добавляется таривол, рейту мы не берем, но такие команды, понятное дело, у единиц, поэтому я не стал особо отвлекаться на это. Вернемся к ауре. Замены тоже рассмотрим. Кстати, пишите тоже в комментариях, что у вас там нету, что не хватает. Будем делать отдельное видео под такие, скажем, трэш-пачки, когда у людей там много чего нету. Там у новичков, либо у TP игроков, либо кому-то просто не везет. Тут у меня командочка старая, особо ничего не менял, но суть остается та же, в принципе. Лина обычно вот такой шмотки, но тут в идеале защиту поставить, ну и в принципе все на защиту. И плюс вот этот сет, потому что он снижает урон. Талант я пока не брал. Дианта. Всегда ставим шмоточку на наложение дебафа и на раздачу атаки. Тут, кстати, со Стайон прикольная фишка есть. Мне, в принципе, понравилось. И с Линкосом такая же история. Тут желательно тоже на атаку шмотку. То есть максимально бафать именно Тарейску на атаку. Тут пока шмоток у меня таких нету. Но мы рассматриваем именно саму суть, кого как правильно лучше собрать. Ну и, собственно, Таресия.
Вот эта шмотка идеально заходит, если у вас именно Лина в команде. И сюда, конечно, лучше на точную расправу поставить, если есть. Ну и по верхам в дальнейшем там уже косу поставим и на атаку. Можете потестить уже и на игнор защиты. Там, смотря уже от характеристик, нужно отталкиваться. У кого как лучше, чем другие шмотки. Там, короче, нужно сравнивать. Тут уже я вам не советчик, потому что у всех шмот разный. Нужно будет подбирать. Ну и анализис. Вот это вообще надо убрать, потому что сюда в дальнейшем на щиты будет шмотка. Тут тоже мифик у меня на щиты. Но эта команда такая, знаете, типа кому повезло. Есть варианты намного интереснее. Можно поставить Ардред. Ее ставят без таймингов. Это из таких довольно-таки интересных вариантов, но больше всего мне понравилось с Эстайон. Сейчас я объясню, что там вообще делать и как что происходит. Также есть варианты с Роуз, как в прошлом сезоне били, там ничего не меняется. И вариант с Гиллиан. Но перейдем к варианту с Эстайон. Он довольно-таки интересный, и урона с ним тоже выходит неплохо. Расстановочку делаем как-то вот так. Не забываем крестом ставить, если у нас шмотка на игнор защиты. В чем тут вообще суть? То есть данная команда наносит урон неплохой вообще. По таймингам у нас будет, в принципе, стандартные тайминги, которые я показывал в начале. И Эстайон ставим на 19,5. Сет ей также ставим такой, какой был на линии, который снижает получаемый урон. Вот такой вот сет. Потому что Эстайон будет хилить, и как раз этот эффект будет срабатывать. Какие тут главные нюансы? И почему именно Эстайон тут именно реально четко заходит? Она с пассивки, получается, бафает нам и защиту, и ОЗ. Как мы знаем, урон у ауры зависит именно от здоровья тоже. В большей степени, нежели атака и так далее. Эстайон будет бафать, в данном нашем случае это будет Таресия. Да, у нас Таресия будет танчить, потому что если будет кто-то танчить другой, соответственно, этот герой получит вот этот бонус на ОЗ. И мы по итогу, может, выживаемости и подольше постоим, но урона будет меньше. Потому что вот это очень большой буст. Эсту мы максимально заряжаем на здоровье, прям кучу ОЗ ей даем. Она все равно Таресию не перегонит, потому что Эстайон дает бонус именно от своего хп. И получается так, что для того, чтобы перегнать, там нужно просто тьма этого здоровья. Редко получается такое собрать. И то при условии, что герой, которого она будет бафать, будет с заниженным здоровьем. А на ауре мы такого себе позволить не можем. Поэтому заряжаем Эстайон прям жестко здоровье. И в допах стараемся взять как можно больше защиты. Но упор все равно на хп. Соответственно, Эстайон будет раздавать и хп, и защиту. У Тарейски будет от этого очень много здоровья. Но важный нюанс — это именно атака. То есть эти персонажи, такие как особенно Линкас, мы его также собираем чисто в атаку. Но ни в коем случае не должен перегонять Таресию. Потому что Эстайон тогда бафнет его. То есть собираем какой-то кап по атаке, чтобы он не перегонял Таресию. И все остальное прям максимально лупим в защиту, чтобы он как можно больше дал защиты на Таресию, чтобы она могла нормально жить. Потому что с выживаемостью тут проблемы. Команда долго не живет прям, но за этот промежуток, учитывая, что у нас Таресия бафнута на УЗшку и наносит больше урона, и у босса порезана защита, то за этот даже меньший промежуток времени мы наносим урона больше. Также касается и Дианты. Тут также делаем точность, шанс крита не забываем в идеале, чтобы под 100 был. И все остальное атака, защита. То есть на крит урон мы вообще забиваем, нам нужно именно бафнуть максимально нашу Тарейску. Чем больше мы раздадим атаки и в идеале защиты, тем дольше мы простоим и тем больше урона нанесем. Да, так что здесь самый идеальный вариант по заменам на Лину — это именно Эстайон. Очень много плюсов она здесь дает, особенно учитывая вот эти моменты с хп по дауру. Вот, думаю, данная команда вам понравится. На этом, в принципе, все. У кого какие вопросы есть, пишите в комментариях. Также, как я в начале видео сказал, пишите просьбы по командам, там, по заменам. Также еще волка можно, кстати, поставить. Но, во-первых, не у всех он есть. И Эстайон заходит лучше. Лучше, чем и Сириэльс. И Сириэльс нам такого буста здесь не даст, так как он нам тут даст, в принципе, выживаемость неплохую, бафнет атаку, которая нам здесь не так сильно нужна, а Эстайон и порежет и защиту, и бафнет нашу Тарейску, поэтому профит прям очевиден. Что, жду ваших комментов, всем спасибо за просмотр, до скорых встреч, всем пока.